Сейчас мне всего лишь годик. Я заболел немного. По комнате мама ходит и просит о чем-то Бога. Я вижу, как мама плачет. Ее так легко обидеть. Я буду здоровым самым, чтоб слезы твои не видеть. Мне 10. Подрался в школе. Синяк в дневнике не очень. Я маме съязвил фривольно, что я ведь пацан, не дочка. Я вижу, как мама плачет. Волнуюсь опять за сына. Я буду достойным самым. Я должен расти мужчиной. Я вырос, и мне 15. Гулять не пускают снова. А мне-то пора влюбляться. Но мама со мной сурова. Я вижу, как плачет мама. Мой блог прочитав в инете. Я буду культурным самым, чтоб слезы не видеть эти. Мне 20. Женюсь, ребята. Невеста с татуировкой. Ну, мам, не суди предвзято. Ей тоже уже неловко. Я вижу, как плачет мама. Невесту обняв, как дочку. И шепчет, будь самый-самый. Роди для него сыночка. Мне 40. Жена и дети. А в сердце надежда тлеет. И солнце так тускло светит. Ведь мама моя болеет. Я плачу, и шепчет мама, увидев слезу мужскую. Я буду здоровый самый. Ведь вами, сынок, дышу я.